Слушаешь, да? Конечно. Можно вопрос задать? Конечно. Вот скажи, а кто победил в Великой Отечественной войне? Советский Союз со своими союзниками. А вот скажи мне, а вот союзники празднуют День Победы 9 мая или нет? А... Да выключи музыку в, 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 вот эту. Я же тебя без музыки плохо слышу. Я Нормально знаю. слышно? Музыку не слышно, да хорошо. Так вот скажи, а вот празднует, например, Соединенные Штаты и Великая Британия э, День Победы 9 мая? Я не знаю, как по вашему мнению. Нет, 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 нет по твоему знаю, празднует ли Великобритания и Соединенные Штаты? Я, я сейчас отвечу. Ага. По вашему мнению, как вы выразились, Великая Британия, Соединенные Штаты, меня абсолютно не волнует. Меня волнует то, только то, что происходит здесь. Хорошо, хорошо. Когда... Я... Хорошо, ну, давай это... разберем. Я понял. Давай мы по-другому. Давай мы разберем, с тобой Великая Отечественная война. Три слова. Угу. А, отечественная война началась в 1941 году, вторая мировая в 1939. Я же не спрашивал, когда что началось. Угу. Я спросил: ну, для, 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 Три слова: Великая Отечество, великая Отечественная, отечественная война. война. Что такое великая? Это я думаю, большая, правильно? Да, правильно, все верно. Третий я сразу война. Это когда смерти приходят, танки, техника, которые, да. э, которые будем говорить э, э, как-то инженерные э, производства, инженерии, которые убивают людей. Вот я задал. Угу. Вот. Это же я имею в виду оружие. А что такое отечество? Батьство, не Отечество это страна, это народ. Вопрос, мы согласны с тобой. Оно границы имело, например, на 41 год? Отечество? Ага. Ну, у каждой страны есть свои границы. Ну, подожди, ну, э, опять же, Великая Отечественная война. Вот Отечество имело границы на то время? Каждое. Отечество – это страна, это народ. Это народ. Это я же понял, что это народы… Я Но границы. Каждый, каждая, каждая страна имеет свои границы. Границы, да. В любом, Когда в любом. Освобод... Теперь вопрос. Да. Когда освободили Отечество? И особенно меня интересует приказ 220 Сталином, который был создан 7 ноября 44 года. А, смотрите, я честно говорю, что я не помню, потому что очень много информации когда э, официально была объявлена э, о победе, это кажется... Всегда... Я ж тебя не о победе, я тебя спросил, когда было освобождено отечественно? Лично Сталин подтвердил, что на сегодня 7 ноября 1944 года какой своему... Приказ, какой приказ? 220. 220. 220? Да. Я освежу, освежу память. Да, освежи, освежи, освежи. 20... Приказ? Двести двадцатый, тысяча девятьсот двадцатый девятьсот ноября. 44 четвертый. Давайте посмотрим. Сейчас поищем. Да, поищи. <связываю> угу. Так угу. открываем. Открывай. Куда пошел? Что уже накачался, <псвязываю> да? И <laughs> здравствуйте. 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 Вы откуда? Я из Сейренбургской области. Сейренбургской области, да. Ага. Я нет, я не из Сейренбургской области. Я из Украины. Но я, по... Но я понял, откуда вы? Я Карпатская область, районный центр Петренкевича. Ну а кто вы? Микола. Если не секрет. Микола. Вы Бандер... Мужчина. Мужчина. Да, Бандерус, да, Бандерович. А Микола, сок, ты, Микола еще... не, не, не вот это, ну не ругайся. Я... Смотри, ты меня называешь Бандеру. Я говорю, да, Бандерус. Но я с тобой не матерюсь. И шаг ты потный. Только ты с не может, с матами. Каким? Я же нормально с тобой общаюсь. Да я там молчу. Ну, любой... Бандеровец? Бандеровец, да. Вы с какого города еще раз? Районный центр Крепенкевича. А... Микола меня зовут, ишак ты потный, женщина ты легкого поведения. Но ты сам называешься, что ты БЛЯД, я с тобой без мата. Ты можешь, как русский, как русский сосист, сосист говорит нормально, человеческим языком. Или у тебя в таких подворотнях, когда вы зашли э, освободили СССР, которые вы пошли на территорию Европы, как вы в Польше насиловали женщин в 1944 году, как в Берлине около двух миллионов женщин насиловали. Это только такое падло, может, как ты. Тебе хоть килл наловить, же, ты дышишь, сидишь в бардаке, и тут говоришь пьяный, налезался, как сволочь. И говоришь, ты Бандер победитель, Бандер, ты ничего, ты изучи во-первых про Бандеру и изучи ты ум... что Б Б, ты ум... научись говорить, Б. Здравствуйте. Вы откуда? Мы с Украины, а вы откуда? Из Украины, да. А где? с Украины? Ну мы с бывшей Украины, конечно бывшего а что с бывший? Ну, потому что мы все-таки решили прийти все-таки в более лучшую удобную страну для нас ага. ну как нам считается лучше да и мы уже немножко живем в этой сфере да. нам нам считается что это гораздо лучше чем жить Так, я хотів би запитати, ну я вже не буду казати, хто де і коли як лучше було. це, це, а, це, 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 це я, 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 я розумію. Слухайте, а ви чули про таку Локотську республіку? Яку? Локотська республіка. Лукацька? Ну, так, да, це наші братя, ми їх теж затребуємо. Давайте ще, давайте ще раз я вам повторюю, ви, мабуть, не знаєте. Ви чули про таку Локотську республіку? Ло-коцька-я. Ну, видимо, я это не знаю, но скоріше ти знаєш. Ладно, хорошо, розкажи, що це таке. Ну це ж на території РФСР, то тоді, коли був СССР, коли Гітлер захватив територію. На, Слушай, э, ну ты подожди, ну, а да. Информацию, я... подожди, я понял, я понял, ладно, подожди. Мне самое важное, кто информацию написал, что за книга? Это вот, нет. я просто сейчас ее сейчас в интернете наберу, и а ну я, набер... тебе сам а ну, а ну вот набирай, вот, вот ей интернет, давай, попей, я почекаю. Ага. Набирай, Лукоцкая. Вот а. тебе я будет... Я Даже не матюкайся, я тебя без... прошу, не матюкайся, ты ж культура. А ты... Я ж без мату. Я, я, я ж без мату. А, ти без мату, блядь, Ну давай. Це займись. Це займись. Ну набрав вже, ні. Да пагот ти... ее. Ну не матерись і шак ти потний, я з тобою без мату. Ну я з тобой з мату. Ну, ти, ти, что ти, кацап є, саме настоящий. Давай. <плес> ще й тупий, ще й тупий, не хоче нічого знати. Є, знайшов Локотська республіка? Я це не хочу, блядь, я хочу все, блядь. Найшов про Локотську республіку чи ні? Та погодь ти. Та не матюкайся, ну ти ж у мене в прямому ефірі. Мені ж треба тебе запечатлити для українського СБУ. <плес> я зрозумів, давай. Все-таки ти такий... Что набирать? Ло Котская Республика. Луковская? Ло Ло. А, давай, подожди, брат. Давай, прямо в Ло, дальше что? Кот. Котская. Кот? Локотская Котская Республика. А, все, понял. Локот. Это вы где такой нашли? Давай, вот я тебе, вот я тебе написал. Вот, башь, Локотская. давай а -а -а, читай. Все, Павел, давай. 90, короче, давай, короче, год какой выбираем. Год какой? Ну вот я тебе написал, посмотреть. посмотри, Локотская республика. Да, я понял, я уже набрал. Там ну и что, давай, делать, почитай. что давай, почитай. Пошел, давай почитай. Ну, а давай? Не-не, год какой, выбираем ты что, идиот, что ли? Нет, там, там просто разные даты вы, выдают. Да, давай 41-й 45-й его. 41-45 -го, го нету. Да. Да. Давай э, другую. Ну, ну там, ты еще и морозишься. Локотская республика. Э, дебил, который старый в прямом эфире. да. смотри, блин, свой. <музык> Нет, 45-го года. Давай я тебя читаю, и не надо, смотри. Локотское самоуправление, набираешь. Э, значит, возглавляется Калабуранистской администрацией Константина Воскобойника и Борослива Камбинского с июля 1942 года по август 1943 года. Название происходит от административного центра области поселка городского типа Локоть в Орловской области, ныне находится в Брянской области, переименовано в Каминский в Востокубаньке. После освобождения территории советскими войсками администрация Каминского была перенесена в Липин, затем в Дятлово. Создание там было, так. Автономия хватила площадь 8 районов современных: Дра, Дросовский, Дмитрийский, Дмитриевский, Ка, Камарачинский, Навлинский, Севский, Суземский или железнодорожные районы. Понял, да? Почитай. Да что мне ну да, вот, если не нет, нет карте, а ты там, мне, смотрите. а ты мне фигуру да лепи, я... а ты мне фигуру лепи. Я ж тебе уже, я, я тебе уже братик уже на карте вот смотри, смотрю еще. все, давай, ты много матерись, собак тебе. Good job. Ты все-таки идиот еще в шляпе. Я думал, ты идиот без шляпы, а ты в шляпе. Давай.